Вячеслав Андреевич, 8-9 декабря в Женеве состоялся очередной 34-й раунд международных дискуссий. Как вы прокомментируете его итоги? По каким вопросам удается достичь согласия, по каким проблемам стороны выражают совершенно противоположные позиции? Раунд, конечно, оставляет смешанные чувства, поскольку действительно обсуждаются очень важные вопросы безопасности и гуманитарные вопросы. Хочу повторить то, что я раньше говорил. Есть две части этого процесса женевского. Это неформальная часть, неофициальная часть и официальная часть. Вот на официальной части там особого оптимизма это не внушает, поскольку позиции сторон очень далеки друг от друга. Вот. И вот на официальных заседаниях их сблизить очень трудно, потому что происходит, в принципе, защита своих политических позиций. Мы представили в первую группу проект совместного заявления о необходимости снятия барьеров на пути международного общения граждан Абхазии и Южной Осетии. Это касается и визовой политики стран Евросоюза в основном, это касается и признания дипломов образования, средней школы, высшей школы, а также вопросов признания документов жизненного цикла. Это акты о рождении, о смерти, о женитьбе, о разводе, о наследстве и так далее. Это очень важно, поскольку мы являемся частью международного сообщества и происходит с ним взаимодействие. Эта часть документов просто не признается в Европе, в США, в других странах, и мы хотим, чтобы начать разговор о том, что их признавали. Мы поднимаем этот вопрос уже 2 года, и мы продолжаем его поднимать. Я думаю, что это очень важная составляющая нашей работы в Женеве. Вот. И у нас есть сторонники, то есть кроме грузинской стороны, практически все другие стороны понимают, что это необходимо добиться. Потому что страна развивается. Даже если конфликт не завершен с точки зрения кого-то, то она должна развиваться, люди должны учиться, совершать поездки, заниматься бизнесом и иметь возможность передвигаться за пределы своей страны. Вот это как бы очевидные вещи, но благодаря тому, что Грузия пытается нам мешать, и в этом тоже, вот, нужно это обсуждать в Женеве. Но еще очень важно подчеркнуть, что есть неформальный формат, то есть день, 1,5 дня мы очень интенсивно общаемся со всеми делегациями. Это делегация Российской Федерации. Вот. Очень многие вопросы двусторонних отношений мы там обсуждаем. Ведь это очень удобно, вообще-то, каждые 3 месяца мы встречаемся с заместителем министра иностранных дел России, который курирует наш регион. Я думаю, это очень важно. Такое сверка часов и обсуждение имеющихся проблем. Во-вторых, наши коллеги из Южной Осетии, это очень важно с ними также обсуждать нашу стратегию, тактику, совместную позицию по принципиальным вопросам. Вот очень важный диалог с нашими западными партнерами. Мы являемся частью Европы, и поэтому нам нужно думать о том, как наладить связи и с Европой, Восточная Европа, Центральная, Запад и так далее. Вот. Но диалог проходит трудно, поскольку они стоят на позициях Грузии, что Абхазия, они имеют в виду политические круги. Не все, правда, но правящие круги. Поскольку народ по-разному думает, и политики, и дипломаты, и журналисты, и общественность по-разному думают. Разные мнения существуют. Чем больше, кстати, информации мы даем, тем больше это и склоняются в нашу сторону многие, вот, и на Западе тоже. Но я считаю, что очень важно очень такие крупные вопросы, которые касаются Абхазии, безопасности, гуманитарные вещи, с ними обсуждать. Это делегация Евросоюза, делегация ОБСЕ, делегация ООН и делегация США. Это делает формат женевский очень важным для Абхазии. Когда говорят, что нет результата, знаете, это процесс, это не одномоментный акт. И здесь каких-то прорывов быть не может, учитывая, что у нас очень сложный противник. Очень сложный, очень коварный, который пытается нас обойти со всех сторон. И единственная возможность нам это предотвратить, это везде быть, везде участвовать и везде противоставлять нашу позицию их лжи об Абхазии. Вот это очень важный процесс, который происходит в Женеве также. С одной стороны, мы недовольны тем, что важные вопросы не получили свое завершение, в плане вопрос о неприменении силы до сих пор еще висит в воздухе. Грузия отказывается принимать его. Но мы будем настаивать на его принятии. Это наша принципиальная позиция. Вот. И тем не менее будем обсуждать целый круг вопросов, которые нам очень важны. Это и вопросы визовой политики, вопросы
доступа к образованию в зарубежных странах, доступа к медицинским учреждениям и так далее. Очень много вопросов. Но что, где можно фиксировать все-таки какой-то прогресс, это в вопросе все-таки программы по пропавшим без вести. Вот, она обсуждается в Женеве. Вот, и я думаю, что здесь вот хорошее прагматическое содействие всех сторон этому процессу. Возвращение останков, их идентификация и возвращение их родным. Я думаю, это очень важный процесс, гуманитарный процесс. Здесь невозможна политизация, я думаю, это уже все поняли, и поэтому он продвигается неплохо. Кроме того, вопрос возвращения культурного наследия Абхазии, которое было утеряно. Поскольку вот грузинские партнеры нам передают очень важный материал, касающийся истории Абхазии в хранительных архивах Грузии. Архивы Грузии богатейшие, и без взаимодействия с грузинскими историками и архивистами вопрос нам не решить. Поэтому мы пригласили, была встреча начальника архива Абхазии, Романа Гвинджи, он приехал туда, по поводу того, что был канал по получению документов, имеющих для Абхазии важное значение с точки зрения архивных документов. Кроме того, неплохо идет взаимодействие по поводу биологических аспектов. Это нашествие этой бабочки, которая поедает наш самшит, бабочка огневка. Мы подняли этот вопрос на Женеве 2 раунда назад и откликнулись на это. И идет речь с экспертами по этой проблеме, которая затронула весь регион. Это уже и Россия, Сочинский район, это Абхазия, это Грузия, это и Турция. Здесь мы пригласили также Савелия Четнова, который является главой комитета по экологии. Там собрались эксперты, которые обсуждали вопрос со всех сторон. Я думаю, что мы теперь уже отдали этот вопрос на их обсуждение и на их ведение. Мы этим вопросом заниматься больше не будем, по крайней мере. Но в плане культурного наследия мы координируем этот процесс, поскольку он затрагивает различные страны. Здесь у нас взаимодействие хорошее с Министерством культуры, с руководством Министерства культуры. И я думаю, что мы сможем достичь каких-то результатов в плане возвращения культурного наследия и помощи экспертов в консервации и реставрации наших памятников Средневековья. Это Бедийский храм, это и Лыхтинский храм, и другие храмы. Мы договорились с нашими российскими и осетинскими коллегами по поводу женевской дискуссии встретиться в Москве в феврале. Надеюсь, это состоится, и тогда мы для сверки часов, как проходит процесс, как мы видим его продвижение в дальнейшем, где проблемы и где мы можем как-то на это повлиять. Недавно состоялся первый официальный визит делегации Абхазии, которую возглавляли вы, в Республику Сербская. Как приняли нашу делегацию в Сербии и какие вопросы обсуждались на встречах в этой стране? Абхазские представители уже бывали в Республике Сербская. Была торгово-промышленная палата, были другие представители. Так что население и политики Сербии знают Абхазию. И не понаслышке общались с нашими представителями. Но это был действительно официальный визит Республики Абхазия, делегации Республики Абхазия, это впервые произошло. По приглашению президента Республики Сербской господина Милорада Додика. Я думаю, что значение его велико, поскольку мы впервые в таком официальном визите, в официальном формате посещаем балканские страны. Это первая балканская страна, где мы, делегация именно Республики Абхазия, приглашенная президентом страны. Был очень хороший разговор с президентом, обсудили очень много вопросов и региональные повестки, ситуация на Балканах, на Кавказе, вообще в мире, а также там, где мы можем сотрудничать, Республика Сербская. Мы можем во многих отраслях сотрудничать. Это часть Боснии и Герцеговины, но она, по сути, конфедерация. То есть они очень высокие полномочия. И вопрос все не завершен, политический процесс не завершен, так что никто не знает, что дальше будет с этим, но пока все, в общем-то, держится в рамках одного государства. И, кроме того, я думаю, что эта ужасная война, что была на Балканах в начале 90-х годов, я думаю, что никто не хочет возвращения этого страшного времени, и все политические движения будут мирные, конечно же, это очень важно. В плане наших двусторонних отношениях, я думаю, что здесь есть интерес в области образования. Например, в городе Баня Лука, столица Республики Сербская, там 8 университетов, 25 тысяч студентов. То есть 1 государственный, 7 частных университетов. По всем отраслям. Университет имеет 18 факультетов. Я думаю, что это очень такой хороший партнер для нашего, например, Абхазского государственного университета.
Кроме того, экономика неплохо развивается. У них есть деревообрабатывающая промышленность, у них есть сельское хозяйство довольно достаточно развитое, другая промышленность есть. И вот в частности можно было бы наладить контакт между нашими бизнесменами и бизнесменами Республики Сербская. Их интересуют из Абхазии цитрусовые, очень хотят наши цитрусовые. Слава не дошла и до Республики Сербская. Вот. Морская рыба их интересует и другие вещи. По крайней мере, большой потенциал для наших экономических взаимоотношений. Кроме того, неплохо было бы между нашей молодежью в области спорта, в области культуры, в области образования. Но и очень важен процесс взаимодействия на уровне политическом между руководствами Абхазии и Республики Сербской. Вот. Мы пригласили господина Додика посетить Абхазию и надеемся, что визит состоится в ближайшее время. И очень надеемся, что будет подписано соглашение между нашими двумя странами. Так что я думаю, что это интересный процесс, который начинается только лишь, и уверен, что он будет иметь свое продолжение. Была встреча также с министром экономики и развития, а также с мэром Бани-Луки. Это очень интересный город Бани-Лука. Население около 220 тысяч человек, напоминает Абхазию. Бюджет города 50 миллионов евро годовой. Вот. Так что, в общем-то, есть чем поделиться, обменяться опытом по созданию такой вот хорошей инфраструктуры. Хочу добавить о том, что перед поездкой в Республику Сербскую у нас была поездка в Сербию. Мы приехали в Белград и после этого проследовали в город Ягодина. Город Ягодина, где нас тепло принял мэр города Ягодины, это сербского города. Вот, и мы там провели с ним несколько часов в обмене мнений по возможным взаимоотношениям между, пока на уровне муниципалитетов между Сербией и Абхазией. Очень интересный опыт этого города, скажем, население 40 тысяч человек в городе, с пригородами 80 тысяч. Они создали процветающую экономику вот, в рамках этого города и пригородов. И у них очень остро стоит, как и у нас, кстати, демографическая проблема. Так вот, бюджет города выделяет каждому ребенку, родившемуся, ежемесячно, вплоть до его совершеннолетия, 200 евро в месяц. Вот, и бюджет города. Так что я думаю, что это очень интересный опыт решения демографической проблемы, а также процветающий туризм. У них есть зоопарк, у них есть и какие-то термальные источники, аквапарк. То есть очень много чего создал этот мэр, энергичный довольно человек, и можно этому опыту поучиться. А также в плане установления отношений между городами Ягодина и нашим каким-то городом, Сухумом или Гудаут и так далее. Так что здесь тоже у нас была интересная встреча именно в Республике Сербия. Вот. А затем у нас была встреча с Республикой Сербской. Это уже другое государство, Босния и Герцеговина. Да. Алислам Андреевич, вы также встречались недавно с послами Сирии и Палестины в Российской Федерации. Какие вопросы обсуждались на этих встречах? И есть ли перспектива признания независимости Абхазии со стороны Сирии? У нас была встреча 1 декабря в Москве, в посольстве Сирийской Арабской Республики, где нас тепло принял чрезвычайный полномочный посол этой страны в России, господин Хаддат Рияд. Достаточно много мы обсудили вопросов, повестка двусторонняя, ситуация в регионе, идет война, естественно, в Сирии. И мы, конечно, сочувствуем страданиям, жертвам. Мы сами пережили такую страшную войну. Вот. И мы сказали о том, что у нас была акция гуманитарная. Мы привезли из Сирии более 500 наших соотечественников, абхазов, из Дамаска и других городов. Вот. Это крупнейшая гуманитарная акция абхазского государства на пределах своей страны. Мы обсудили вопросы взаимодействия на уровнях межправительственных. Мы, конечно, работаем не только с Сирией, мы работаем с многими странами мира. Это и Африка, и Латинская Америка, я об этом уже говорил. И поэтому ничего невозможного, повторю, в признании Сирии и Абхазии нет, поскольку у нас есть давние связи уже. Наша диаспора является естественным мостом, связывающим Абхазию с Сирией. Есть большая симпатия между нашими народами и государствами. Так что я думаю, что
когда проблемы решатся, конфликт закончится, вполне можно будет вопрос ставить о том, чтобы поднять наши отношения на более высокий уровень. Также мы беседовали с послом Палестины, государства Палестины. Вот вчера признал, кстати, его Греция. Очень много стран признало государство. И здесь тоже очень много возможностей для взаимодействия на уровне бизнеса, на уровне культуры, на уровне образования, вот, и также на политическом уровне. Я надеюсь, что удастся осуществить визит и в Палестину, и в другие страны Ближнего Востока в ближайшее время. Вот, и чувствуется очень большая симпатия со стороны посольства Палестины к Абхазии. Вот. И вообще, я думаю, что она есть, естественно, между нашим народом, которые очень, очень похожи судьбы у палестинцев и у абхазов. Так что это все является благоприятным фоном для развития наших отношений. Я думаю, что признание всеми странами мира, включая Израиль и государство Палестины, оно не за горами. Вот. И нам нужно сейчас уже с этой страной налаживать многосторонние контакты, поскольку это наш естественный союзник. В Грузии сейчас заявляют о том, что намерены предложить жителям Абхазии и Южной Осетии новые биометрические паспорта, по которым якобы можно будет осуществлять безвизовые поездки в страны ЕС. Как вы прокомментируете эту ситуацию? Как я прокомментирую? Уже был опыт печальный для Грузии, когда они придумали так называемые нейтральные паспорта, которые, может, 3-4 человека взяло из Гальского района. Вот. И сам Пада Закаришвили, который является таким, так сказать, официальным у них министром по нашему примирению, он сам признал, что этот проект потерпел крах. Теперь они выдумали новую эту идею для абхазов, чтобы абхазы получали грузинские паспорта, выданные в Тбилиси, но это, я думаю, что опять из области фантастики. До сих пор Грузия является для нас государством, которое проводит политику недружественную по отношению к Абхазии. Вот. И все инициативы ее направлены на реинтеграцию Абхазии в грузинское политическое пространство. Не получилось военным путем, пытаются какими-то заманчивыми ловушками, типа этих паспортов, то ли нейтральных, сейчас биометрических. Но наш народ не такой наивный. Так же, как и программа по нейтральным паспортам потерпела крушение, крах потерпела. Также такую же участь ожидает и затея с этими биометрическими грузинскими паспортами. Грузинские паспорта граждане Абхазии брать не будут. В этом уверены на 100%. Вячеслав Анатольевич, вы не раз заявляли, что вот если Грузия признает независимость Абхазии, то это будет хорошо не только для Абхазии, но и для самой Грузии. Вот вы считаете это реально? Как говорится, никогда не говори никогда. Вот. Это реально, это неизбежно. Но просто когда это произойдет, это трудно сказать об этом. Потому что для этого необходимо высокий уровень, как я уже писал об этом, мудрости. Поскольку надо понять о том, что есть вещи необратимые. Вот после такой войны, которую нам устроили грузины, разрушения, с ними в одном государстве мы быть больше не будем никогда. Ни в федерации, ни в конфедерации, ни в какой-либо другой форме. Но, тем не менее, теоретическое признание страны Грузии, да, оно откроет, естественно, регион в плане транзита. Вот. И это будет выгодно и для Грузии, и для Абхазии, а также для других стран региона, и для России, и для Турции, и для Ирана, вплоть до Китая. Потому что здесь Грузия, закрыв вот этот транзит, вот, из-за того, чтобы она не хочет нам как бы помочь экономически, да, как она считает, она сама себя лишает огромных возможностей экономических. Но это их дело. Мы ориентированы не на Грузию, не на Восток, а у нас есть партнер стратегический, это Российская Федерация, у нас есть дружественные страны, вот, и мы ориентируемся на эти отношения с ними. А Грузия, будем ждать, когда она придет в себя и поймет, что вернуть вспять время невозможно. Вот. Когда Грузия это поймет, и поймет, что лучше с Абхазией дружить, с независимой Абхазией дружить и торговать, обмениваться товарами, чем продолжать заниматься практически холодной войной, что они делают, которая ничего им не приносит совершенно. С одной стороны, естественно, признание со стороны Грузии, оно изменит ситуацию вокруг признания Абхазии, потому что
большее число стран признает Абхазию, это несомненно. И кроме того, это будет способствовать благоприятно для экономического развития всего региона, не только Абхазии, и не только Грузии, но и всего региона, пускай откроет транзитные коридоры. Это более важно для грузин самих.